Всем доброе утро! Ребята, доброе утро! И мы с Буратино и вместе с вами вспоминаем лучшие рассказы писателя Николая Сладкова. Он писал замечательные истории о природе. О природе, о животных, какие хорошие рассказы будут! Вот этот рассказ называется «Без слов». А что без слов? Сейчас мы узнаем. «Чего они, дурачки, меня боятся?» – спросила Люся. «Кто боится тебя?» – спросил я. «Воробьи». Чего боятся воробьи? Как ты думаешь? По-моему, воробьи вообще ничего не боятся. В скверике прыгали воробьи. Люся кидала им крошки, и они в страхе улетали. «Почему они улетают?» – удивлялась Люся. Загадала мне девочка загадку. Действительно, почему? Раньше я не думала об этом. Боятся и боятся. На то они и дикие птицы. Но девочка хочет их накормить. Воробьи голодные, они почему-то улетают. Почему? Вот и я думаю, Буратино, почему? Ведь можно же крошки подобрать. Я не знаю, может быть, они их не едят, потому что, нет? Не нравится им еда? Может быть. Почему они меня боятся? Я ведь никогда их не обижала, говорит Люся. Ты не виновата, успокаиваю я ее. А кто виноват? Мы виноваты, все-все. Одни потому, что всегда птиц обижали, другие потому, что позволяли обижать. Но за что их обижать? Они ведь маленькие. Ничего, сказал я Люсе, ты бросай и бросай им крошки, они поймут, что ты им друг. То есть они поймут, что ты для них добро делаешь. Ну, наверное, так. Вы думаете, они поймут? Непременно поймут. Ведь поняли же они, что надо спасаться, когда в них кидают камни. А, вот оно что. Они думали, наверное, что в них камни кидают. Да. Жалко. Они осторожные. Я им скажу, что я бросаю не камни, а крошки. Ничего не нужно говорить, Люся. Они все поймут без слов. Без слов? А я-то думала, что они дурачки. А птицы Люсю поняли. И мы с вами все поняли.